Это велосипедные прогулки по Таллину. Я сегодня нахожусь в районе Каламая. Здесь установлен памятник коту, самому знаменитому коту района Каламая. А зовут этого кота Август. Кот собственной персоной нежится на солнышке, а рядом стоит памятник. Кот появился здесь в 2012 году. Рыжий, вальяжный, очень добрый ко всем. И сразу стал любимцем публики. У него есть своя собственная страничка в Facebook. Он частый гость различных телевизионных шоу. Он помогал в сборе средств на корм для бродячих животных. В 2017 году с ним приключилась беда. Этого кота украли. Искали всем районам. В итоге через пару месяцев кот нашелся и вернулся благополучно к своим хозяевам. Местные жители сделали памятник в честь своего самого знаменитого кота Каламая, которого зовут Август. Обязательно побывайте здесь и пообщайтесь с котом, а также сфотографируйтесь с его памятником.